Давай, давайте начнем служение. Давайте помолимся. Дорогой, 전도하기를 시작하겠습니다. 기도하겠습니다. дорогой Господь, благодарим Тебя за Божью благодать. Благодарим Тебе за все Твои духовные благословения, которые даровал Ты нам во Иисусе Христе. Мы с верой исповедуем, что Иисус есть Христос. И сейчас, Господь, наполни нас новой благодатью, руководи Духом Святым. Прими, Господь, через это обучение, Господь, всю славу. Молилась во имя Иисуса Христа. Аминь. 하나님, 우리한테 은혜와 하늘에 속한 모든 축복을 해주셔서 감사를 드립니다. 예수는 그리스도십니다. 우리가 믿음을 가지고 고백하고 있습니다. 지금 이 전도학교 말씀 받는 시간에 우리한테 새 은혜와 선년 인도를 허락해 주세요. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Давайте восхвалим Господа. Гимн 304. Любовь Господь. 찬양하겠습니다. 찬송가 304잔. Любовь Господню описать не могут все земли сыны. Она превыше границ звезд и глубже адской глубины. Что нас опять к себе принять, послал Бог Сына в мир. Его рукой снят крепкий стой и приготовить пир. Любовь Господня велика, верна, чиста, сильна. Исчезнет миг, пройдут века, но не придет она. Всему придет последний день, земные царства упадут, а равнодушные тебе молиться в ужасе начнут. Но нет конца любви Творца, безмерной и святой. Снимает грех, спасает всех, о ней сейчас напой. Любовь Господня велика, верна, чиста, сильна. Исчезнет миг, пройдут века, но не придет она. Когда в чернила океан пергамент неба превратит, а крылья все пылинки трав и всем живущим поручит. Любовь Господню описать не стало быть чернил, а светов правды небесам всего бы не вместил. Любовь Господня велика, верна, чиста, сильна. Исчезнет миг, пройдут века, но не придет она. Аминь. Давайте исповедуем апостольское символ веры. 사도신경으로 우리 신앙을 고백하겠습니다. Верую в Тебя, все. Веру в Бога Отца, Всемогущего Творца неба и земли. Веру в Иисуса Христа, Единородного Сына Божьего, Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен. В третий день воскрес из мертвых, вознесен на небеса, где он сидит одесную Бога своего Всемогущего Отца, откуда придет судить живых и мертвых. Веру Святого Духа, в единую святую христианскую церковь, в общение святых, в прощение грехов, в воскресение тела и жизнь вечная. Аминь. Аминь. Давайте еще раз восхвалим Господа. Гимн 407. Люблю я весь благой.
찬양하겠습니다. 찬송가 497잔. Любви славую, слава и звуки те, что миру повествуют о Господе Христе. Люблю Господне слово передавать другим, оно всему основа и наш созданный. Люблю я весь благую, что миру Бог явил, о Господе Иисусе и о Его любви. Люблю я весь благую, она стократ милей, чем все мечты земные, счастливых детских дней. С любовью повторяю, кем радость мне дана, и всем то возвещаю, чем грудь моя полна. Люблю я весть благую, что миру Бог явил, о Господе Иисусе и о Его любви. Люблю я весть благую, приятно повторять, как душу оживляет Господня благодать. Люблю другим смиренней сказать и свет о том, как Бог дает спасение в Христе и со Христом. Люблю я весть благую, что миру Бог явил, о Господе Иисусе и о Его любви. Люблю я весть благую, искупленный народ, ей радостно внимает, восторженно поет, при звуках аллилуйя свою на высоте. Все тут же весть благую о Господе Христе. Люблю я весть благую, что миру Бог явил, о Господе Иисусе и о Его любви. Аминь. Молитва представитель помолится старший диакон Фатима. Фатима 권사님 대표 기도를 드리겠습니다. Давайте помолимся. 기도하겠습니다. Бог Отец Небесный, благодарю Тебя за это благословенное время богослужения. 하늘에 계신 하나님 아버지, 이 축복받은 예배 시간을 주셔서 감사를 드립니다. Снизойди Царством Небесным на это собрание, на все места действия благовестников и миссионеров Центральной Азии, на все служения ремнантов и все служения тесикей во всех 237 странах мира и 5000 племенах. 이 전도학교 모임 중앙아시아에 있는 모든 전도자와 선교사님들, 렘넌트 사역 237개 나라와 5천 전적에 있는 모든 지식의 사역 위에 천국으로 임하게 해주세요. Верю, что по нашей молитве именем Иисуса Христа Твое действие достигает и туда, куда не достигнут ни наши ноги или интернет.
우리가 기도할 때 예수 그리스도 역사가 인터넷 없는 땅과 우리 발이 밟지 않은 땅까지 이루어지고 있다고 믿고 있습니다. Сейчас в этом собрании помоги нам преподносить восхваление и богослужение в духе и истине. Снизойди на проповедующего, переводящего и слушающих силой Духа Святого. 용과 진리로 찬양과 예배를 드리고 선연의 능력으로 설교자와 통역자 모든 참석하는 사람에게 선연으로 임하게 해주세요. Да сокрушатся именем Иисуса Христа все силы тьмы, препятствующие получению приготовленных тобой совершенных ответов. 우리가 하나님이 준비하신 응답을 받을 수 없도록 방해하는 흑암 세력을 결박하게 해주세요. Помоги нам идти в течение Твоего Слова, молитвы и проповедования. И пусть Твое Слово становится личным для каждого из нас. И открывая в нас духовное видение, чтобы мы видели, как Твое Слово совершается в нашей жизни, делая нас свидетелями и приносит плоды на местах действия. 우리가 하나님 말씀, 기도, 전도 흐름 속에 가고 하나님 말씀을 나의 말씀으로 붙잡고 하나님 말씀 손치와 열매를 보게 해주세요. И помоги нам передавать завет в будущее через ремнантов. Именем Иисуса Христа молимся. Аминь. 렘넌트 등에서 미래의 언약을 전달하게 해주세요. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. 아멘. Давайте откроем Писание, Римлянам 8:28. Прочитаем. 하나님의 말씀 로마서 8장 28절. Притом знаем, что любящим Бога, призванных по Его изволению, все содействует, все содействует ко благу. Так, тема сегодняшнего послания — проповедующий ученик, спасающий церковь, людей и места действия. Послание передаст пастор Сонг. 오늘 말씀의 제목은 교회와 사람과 현장 살리는 전도 체제 메시지를 이인선 목사님이 전달하겠습니다. 예, 반갑습니다. Рад вас видеть. 하나님은 여러분들을 이 시대의 전도 제자로 부르셨습니다. А в этой эпохе Бог призвал вас проповедующими учениками. 전도 제자는 세 가지를 살리는 자입니다. А проповедующий ученик — это тот, который спасает три вещи. 교회를 살리고 또 사람을 살리고 현장을 살리는 자가 바로 이 시대의 전도 제자입니다. Тот, кто спасает церковь, людей, места действия, является проповедующим учеником этой эпохи. 전도 제자로 부름받은 여러분들이 이렇게 교회와 사람과 현장을 살리도록 오늘 세 가지를 붙잡는 시간 되시기 바랍니다. Так как Бог в этой эпохе призвал вас проповедующими учениками, которые спасают церковь, людей и места действия, желаю, чтобы сегодня вы ухватились за три момента. 자, 첫 번째로 삶 언약을 확정해야 합니다. Первое, мы должны принять твердое решение относительно трех заветов. 삶 언약이 뭐냐면 하나님이 전도제자 여러분에게 주신 영원한 언약, 또 시대적 언약, 개인적 언약입니다. А что такое три завета? Это заветы, которые Бог дал вам, которые являются проповедующими учениками этой эпохи. Это вечный завет, это эпохальный завет и личный завет. 영원한 언약 그리스도를 확정하시기 바랍니다. А вечный завет — это Христос. Я желаю, чтобы вы приняли твердое решение относительно Христа. 요한복음 19장 30절에 그리스도께서 십자가에서 다 이루셨습니다. От Иоанна 19:30 Христос на кресте все совершил. 그렇기 때문에 여러분 삶에 100가지의 문제가 와도 그리스도로 답을 내시기 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы даже если в вашей жизни появится 100 проблем, ответом был только Христос. 고린도후서 12장 9절 10절에 보면 바울은 자신의 약한 그때가 그리스도의 강함을
체험하게 된 때라고 했습니다. 2 Коринфянам 13, 9, 10 апостол Павел говорит, что он укрепляется благодаря своим слабостям. 여러분들의 삶에 무능함이나 한계, 불신앙이 와도 그리스도가 힘이 된다면 넘어서게 될 것입니다. И поэтому даже если в вашей жизни будут какие-то слабости, наступит предел, будет неверие, если вы будете держаться за Христа, тогда вы все сможете преодолеть. 신명기 33장 29절에 보면 여호와의 구원을 얻은 이스라엘 백성은 행복한 사람이라 그랬습니다. Второзаконие 33, 29 говорится, что блажен ты, народ Израилев, который получил спасение через Господа. 여러분에게 공허함과 또 불행과 상처가 와도 그리스도로 참된 행복을 얻으시기 바랍니다. Поэтому даже если в вашей жизни будет пустота, будут раны, будут несчастья, я желаю, чтобы вы были счастливы только во Христе. 이처럼 그리스도로 답을 내고 또 그리스도로 힘을 얻고 그리스도로 행복한 것을 오직 그리스도라고 합니다. Поэтому, когда вы выявляете ответ только Христом, когда вы держитесь только за силу Христа и испытываете счастье во Христе, это и есть только Христос. 자, 그리고 시대적 언약 세계복음화를 확정해야 합니다. Эпохальный завет– это всемирная евангелизация. Вы должны принять твердое решение относительно всемирной евангелизации. 하나님의 소원이 나의 소원이 되어야 합니다. Божье желание должно стать моим желанием. 하나님의 탄식이 나의 탄식이 되어야 됩니다. И также Божье воздыхание должно стать моим. 그리고 하나님의 마음이 나의 마음이 되어야 합니다. Сердце Бога должно стать моим сердцем. 이러한 자가 바로 전도자요, 전도 제자입니다. Человек, у которого получается все это, является благовестником, также является проповедующим учеником. 하나님의 소원은 전도 선교하는 것입니다. А Божье желание заключается в проповедовании и миссионерстве. 마태복음 24장 14절에 모든 민족에게 복음이 증거된 이후에 끝이 올 것입니다. Матфея 24:14 говорится, что когда Евангелие Царствия будет проповедовано до края земли, тогда настанет конец. 하나님의 탄식은 영혼 구원입니다. А то, о чем Бог вздыхает с сожалением, это спасение человеческих душ. 마태복음 9장 36절에 예수님은 무리를 보시며 목적 없이 방황하는 모습에 탄식을 하셨습니다. Матфея 9:36 говорится, что Иисус посмотрел на толпу, и он начал вздыхать с сожалением. Почему? Потому что эта толпа казалась стадом, у которой не было пастыря. 또 하나님의 마음은 생명을 살리는 것입니다. А в сердце Бога лежит желание спасти всех людей. 요한복음 6장 40절에 하나님의 뜻은 아들을 보고 믿어 영생 얻는 것이라 그랬습니다. От Иоанна 6:40 говорится, в чем заключается Божья воля. А Божья воля заключается в том, чтобы всякий верующий верил в пославшего Бога и видел Его Сына. 자, 이처럼 전도 선교, 또 영혼 구원, 생명 살리는 것에 여러분의 인생이 있는 것이 세계복음화를 확정하는 것입니다. Поэтому, когда вы делаете Божье желание, проповедование миссионерства своим желанием, когда вы молитесь за спасение человеческих душ, тогда вы принимаете твердое решение относительно всемирной евангелизации. 자, 그리고 개인적 언약을 확정해야 합니다. И также вы должны принять твердое решение относительно личного завета. 개인적 언약이 무엇일까요? А в чем заключается личный завет? 영원한 언약과 시대적 언약을 가지고 나의 현장을 살리는 사명을 가지는 것입니다.
Личный завет заключается в том, что мы должны взяться за вечные и эпохальные заветы и должны взяться за призвание спасти свое место действия. 하나님이 여러분에게 주신 현장, 하나님이 여러분을 파송하신 현장은 세 가지입니다. Есть три места действия, которые есть у вас, на которые вы получили направление от Бога. 가정과 교회와 업의 현장입니다. Это места действия, ваша семья, это церковь, и также это ваш род занятий. 그래서 우리는 언약을 붙잡고 가정과 교회와 업의 현장을 살려야 하는 것입니다. И поэтому, взявшись за завет, мы должны спасти такие места действия, как свою семью, церковь и свой род занятий. 하나님은 개인적 언약을 확정한 여러분들을 통해 하나님의 뜻을 이루실 것입니다. Бог исполняет свою волю через тех людей, которые твердо приняли решение относительно личного завета. 사무엘상 16장 1절에서 13절에 다윗이 사무엘 선지자를 만나면서 삼 언약을 확정했습니다. 1 Царь 16:1-13. Давид встретился с Самуилом и утвердился в 3 заветах. 그리고 그날 이후로 하나님의 영에 충만하게 되었습니다. И говорится, что с того дня и после на нем почивал Святой Дух. 자, 그러므로 가장 먼저 영원한 언약, 시대적 언약, 개인적 언약 이 세 가지 삼 언약을 확정하시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Поэтому именем Господа я благословляю, чтобы вы приняли твердое решение относительно 3 заветов, относительно вечного, эпохального и личного заветов. 자, 두 번째로 삼 미션에 승리해야 합니다. А второе, мы должны побеждать в 3 миссиях. 삼 미션이란 이 삼 언약을 이루는 미션으로 세 가지에 승리하는 것입니다. А 3 миссии– это исполнение 3 заветов и победа в этом. 바로 예배와 기도와 산업입니다. Это богослужение, это молитва и бизнес. 예배 승리하는 비밀은 강단 중심되는 것입니다. Тайна победы на богослужении заключается в победе в слове с кафедры. 내일 주일 예배를 통해 여러분이 강단 말씀을 붙잡는다면 여러분들은 예배 승리하는 것입니다. Если на каждой неделе вы будете держаться за слово с кафедры, тогда вы будете победителями на богослужении. 기도 승리의 비밀은 오늘을 최고로 만드는 것입니다. А тайна молитвы заключается в том, что сегодняшний день мы должны сделать самым лучшим. 여러분이 매일마다 삼 언약과 강단 말씀을 가지고 기도의 힘을 얻을 수 있다면 여러분들은 기도 승리하는 것이며 오늘을 최고로 만드는 것입니다. И поэтому, если вы будете держаться за 3 завета, будете держаться за слово с кафедры, тогда вы будете победителями на богослужении, и тогда вы будете превращать сегодняшний день в самый лучший. 자, 산업 승리하는 비밀은 여러분의 업이 오직 유일성 재창조의 시스템이 되는 것입니다. А тайна победы в вашем бизнесе заключается в установлении системы только уникальности нового сотворения. 예배와 기도 승리하는 여러분들의 업에 하나님은 오직 유일성 재창조의 시스템 응답을 주실 것입니다. Тем людям, которые побеждают на богослужении и в молитве, Бог дает благословение в виде системы только уникальности и нового сотворения. 시편 78편 70절에서 72절에 보면 다윗은 예배와 기도를 통해 마음의 성실함을 갖추었습니다. Псалтырь 77, 70, 72 говорится, что Давид через богослужение имел доброе сердце. 그리고 전문성에 대해서 손의 공교함을 갖추었습니다. И также говорится, что он руками своими водил свое стадо. Это говорит о его специализации, специальности.
자, 이렇게 세 가지 미션 승리하는 것을 보고 300% 준비되었다고 하는 것이며 미래 응답의 시간표를 향한 준비가 된 것입니다. И поэтому, когда вы побежаете в этих трех миссиях, это означает, что вы на 300% готовитесь к будущему и получаете ответ будущего. 자, 세 번째로 삶 응답을 체험해야 합니다. И третье, нам с вами необходимо испытать три ответа. 언약을 확정한 자, 또 미션을 실천하는 자에게 하나님은 모든 것이 형통하게 하시고 합력하여 선을 이루게 하십니다. В жизни тех людей, которые твердо принимают решения относительно трех заветов, которые имеют успех в трех миссиях, Бог дает успех во всех делах. И говорится, что для таких людей у Бога все содействует ко благу. 때로는 여러분에게 문제가 올 수도 있고 갈등이 올 수도 있고 위기가 올 수도 있습니다. Временами, конечно, у нас могут появиться проблемы, конфликты или кризисы. 그러나 그것은 결코 재앙이 아니라 교회와 사람과 현장 살리는 응답의 길이 될 것입니다. Но все это не является бедствием, все это является путем, чтобы спасти церковь, людей и места действия. 여러분에게 문제가 올 때 하나님은 교회와 사람과 현장 살리는 답을 체험케 하실 것입니다. Когда у вас появляются проблемы, Бог желает, чтобы вы испытали ответ в виде спасения церкви, людей и мест действия. 여러분에게 갈등이 올 때 하나님은 교회와 사람과 현장 살리도록 여러분을 갱신하게 하실 겁니다. Когда у вас появляются конфликты, Бог желает, чтобы вы обновились для того, чтобы спасать церковь, людей и места действия. 또 여러분에게 위기가 올 때 하나님은 교회와 사람과 현장 살리는 기회가 되게 하실 겁니다. Когда появляются кризисы, Бог дает вам шанс для того, чтобы спасти церковь, людей и места действия. 언약을 확정하고 미션에 승리하는 여러분들에게 문제와 갈등과 위기는 삶 응답 체험의 길이 될 것입니다. Поэтому для тех людей, которые твердо приняли решение относительно трех заветов, которые побеждают в трех миссиях, Бог показывает путь, чтобы испытать три ответа, чтобы в проблемах, конфликтах и кризисах спасти церковь, людей и места действия. 사무엘상 17장에 보면 블레셋의 공격과 또 골리앗의 도발로 인해 이스라엘의 위기가 왔습니다. Если вы прочитаете первое Царств, 17 главу, там говорится о том, что филистимляне напали на Израиль, и настал кризис, потому что пред ними предстал Голиаф. 그때 언약과 미션을 붙잡은 다윗은 골리앗을 이기고 전쟁에 승리하며 여호와의 이름을 선포하는 기회가 되었습니다. И в тот момент Давид, который взялся за завет, который был победителем в своей миссии, значит, победил эту войну, убив Голиафа, и засвидетельствовал Божие имя. 자, 이처럼 삶 언약을 확정하고 삶 미션에 승리하고 삶 응답을 체험하기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы приняли твердое решение относительно трех заветов, чтобы вы победили в трех миссиях и чтобы вы испытали три ответа. 하나님은 여러분들을 통해 교회를 살리게 하실 겁니다. Бог через вас спасет церковь. 또 하나님은 여러분을 통해 사람을 살리고 현장도 살리게 하실 겁니다. Бог через вас спасет всех людей и спасет все места действия. 이렇게 전도제자의 축복을 누리는 여러분 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю вас, чтобы все вы наслаждались благословениями проповедующего ученика. 예, 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 우리를 이 시대의 전도제자로 불러주심을 감사드립니다. Бог, благодарим Тебя за то, что призвал нас проповедующими учениками в этой эпохе.
언약을 확정하고 미션에 승리하고 응답을 체험케 하여 주옵소서. Помоги нам принять твердое решение относительно 3 заветов, победить в 3 миссиях и испытать 3 ответа. 그래서 하나님이 우리에게 맡겨주신 교회와 사람과 현장 살리는 주역들 되게 하여 주옵소서. Сделать так, чтобы мы были главными героями спасения церкви, людей и мест действия, которые ты поручил нам. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Спасибо. Давайте сейчас 감사합니다. пожертвования. 지금 찬송가 50장 하면서 헌금을 드리겠습니다. Все Иисусу отдаю я, весь Ему принадлежу. Упование и смирение пред лицом Его хожу. Все я отдаю, все я отдаю. Все тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю я, все кладу к Его ногам. Суету отверг земную, направляюсь к небесам. Все я отдаю, все я отдаю. Все тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю я, весь хочу Христовым быть. Дух предвечный да научит знать Христа, Христа любить. Все я отдаю, все я отдаю. Все тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Молитва за пожертвование, молитва благословения помолится пастор Мон Сон Мин. 헌금 위해서 몬선민 목사님 기도하시고 축도로 전도학교를 마치겠습니다. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 교회 살리고 사람 살리고 현장 살리는 이 시대 전도 제자로 불러주신 은혜 감사합니다. Благодарим Тебя за благодать, то, что призвал нас в этой эпохе проповедующими учениками, которые будут спасать церковь, людей и все места действия. 무엇보다도 언약을 확정하는 삶이 먼저 되게 하옵소서. Но прежде всего сделать так, чтобы сначала мы приняли твердое решение относительно завета. 그래서 하나님으로부터 인도받는 정말 성령 충만한 힘을 먼저 얻는 삶이 되게 하옵소서. Прежде всего, помоги нам получать водительство Святого Духа. 그래서 3가지 응답이 세팅되어 현장 살리는 최고의 전도 제자가 세워지게 하옵소서. Также помоги нам установить 3 ответа и побеждать на местах действия. 오늘도 주신 은혜 감사하여 하나님 앞에 예물을 드렸습니다. Будучи благодарными Тебе за Твою благодать, мы принесли Тебе пожертвования. 드린 성길 기억하시고 Бог, Ты помни все руки, которые принесли Тебе пожертвования. 그들이 하는 모든 일마다 교회 살리고 사람 살리고 현장 살리는 축복을 누리게 하옵소서. Во всех делах, Господь, дай наслаждаться благословением в виде спасения церкви, людей и мест действия. 드린 손길에 만배로 채워 주시옵소서. Восполни в 10 000 крат все руки, которые принесли Тебе пожертвования. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа, 하나님의 풍성한 사랑, всеобъемлющая любовь Божья
성령의 내주 역사 교통하시네. пребывание, руководство, наполнение, общение через Святого Духа. 오늘 세 가지 언약을 확장하고 세 가지 응답을 받는 최고 축복을 누리기로 다짐하는 모든 전도자들이 Над всеми благовестниками, которые приняли решение принять твердо решение относительно 3 заветов и также испытать 3 ответа. 그들의 가정과 자녀와 섬기는 모든 교회에 Над их семьями, детьми, над церквями, в которых служат. 지금으로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Да пребудут отныне и вовек. 아멘. Аминь. И сейчас время форума 지금, проведет пастор Эда Кю. 지금 포럼 시간입니다. 이덕균 목사님, 이 갈리나 장로님 포럼해 주시기 바랍니다. пресвитер Галина, поделитесь форумом. Давайте поделюсь относительно сегодняшнего слова. Да, нам сегодня дано было слово, чтобы мы приняли твердое решение относительно 3 завет. Это вечный завет, чтобы у нас получался только Христос. Эпохальный завет– это всемирная мобилизация. И личный завет относительно своего призвания, спасения церкви, мест действий и людей. Да. А также говорилось о том, чтобы мы побеждали в 3 миссиях. Каких? Это побеждали на богослужение, побеждали в молитве и побеждали на местах действий, это бизнесе. И 3 говорилось о том, чтобы мы всегда испытали эти 3 ответа, чтобы мы в проблемах не впадали в проблемы, как преисполнялись Духом Святым, выявляли Божий план. В конфликтах мы обновлялись, а в кризисе это шанс для благословения. Да, и чтобы мы стали такими учениками, проповедующими, потому что Господь призвал нас в эту эпоху, чтобы мы были такими учениками, которые спасут церковь, людей и места действий. Все? 우리는 오늘 중요한 말씀을 받았습니다. 우리가 3 언약을 확전하라고 하셨습니다. 그래서 영원한 언약을 오직 그리스도를 붙잡고 시대적인 언약을 세계 복음화를 가지고 우리가 개인적인 언약을 붙잡고 교회와 사람과 현장을 살리기 위해서 기도해야 됩니다. 또 우리가 3 미션에서 승리하라고 하셨습니다. 그래서 우리가 우리 가족에서, 우리 교회에서, 우리 업에서 항상 말씀을 붙잡고 승리해야 됩니다. 또 3 응답을 체험하라고 하셨습니다. 그래서 모든 문제와 모든 갈등과 위기에서 우리가 언약을 붙잡고 기도해야 됩니다. 또 하나님이 우리를 이 시대의 전도 제자로 부르시기 때문에 우리가 교회와 사람과 현장을 살려야 됩니다. 감사합니다. 예, 감사합니다. 올가 집사님 포럼해 주시기 바랍니다. Спасибо. Ольга, поделитесь форумом. Добрый день. Спасибо за слово. Сегодня для меня великое местописание Римлянам 8:28, в котором Бог говорит: в любых ситуациях, если вы призваны, то все содействует ко благу. И в сегодняшнем слове Господь еще раз повторил и положил в мое сердце, что единственный ответ, который я могу получить от Бога, это когда Он дает места действия, когда Он дает выполнять свою волю. Это спасать людей, души людские, церковь и места действия. Спасибо большое за сегодняшнее слово. У меня все. Спасибо. 오늘 말씀을 전달해 주셔서 감사를 드립니다. 로마서 8장 28절 말씀은 나의 인생에서 제일 중요한 말씀입니다.
하나님이 오늘 나한테 다시 깨달음을 주셨습니다. 제일 큰 축복은 하나님의 뜻을 이루어지는 현장입니다. 그래서 우리가 교회 사람 현장을 살려야 합니다. 감사합니다. 예, 감사합니다. Спасибо. 우리 같이 한번 기도하는 시간을 갖겠는데요. Сейчас будет время совместной молитвы. 오늘 주신 말씀의 성취를 위해서 기도하시고 Будем молиться за то, чтобы слово, которое мы получили сегодня, исполнилось. 다음 주에 있을 중앙아시아 교사 어린이 집중훈련 300%를 위해서 300% 메시지 위해서 같이 기도해 주시기 바랍니다. Также будем молиться за то, чтобы на 300% исполнялось послание, которое будет передаваться на следующей неделе во время сосредоточенного обучения для учителей и детей. 그리고 초등신학교, 청소년 전도신학교가 9월 6일 날 개강이 됩니다. И также, значит, с 6 сентября начинаются лекции в колледже проповедования для учеников начальных классов и молодежи. 중앙아시아연합신학교는 9월 3일 날 개강이 됩니다. А 3 сентября начинаются лекции в Центральноазиатской объединенной духовной семинарии. 우리 신학교를 위해서 기도해 주시기 바랍니다. Молитесь за духовную семинарию. 마지막으로 그 PD 수첩에 나온 프로그램의 북방선교의 이름으로 고발이 들어갔습니다. И последняя тема молитвы сейчас получается в главной церкви. Там опять какая-то жалоба поступила на нашу деноминацию. 명예훼손으로 고발이 들어갔어요. Там получается какой-то сайт, что ли, есть официальный, и вот в нем на нашу церковь поступила какая-то опять жалоба. 조만간 소송이 진행될 것 같으니까 위해서 기도해 주시기 바랍니다. Опять будет расследование, поэтому за это молитесь. 같이 한번 기도하시고 우리 마친 기도는 우리 김재영 목사님이 해주시기 바랍니다. Давайте сейчас все вместе помолимся за эти темы молитв, и в завершении помолится пастор Ким Джи-ён. 김재영 목사님, 다음 주에 있을 거에 특별한 광고 있으면 얘기해 주세요. 아니요, 계속 기도를 부탁드립니다. 예. 다음 주 화요일, 수요일 위해서 기도해 주시기 바랍니다. Пастор просит, чтобы постоянно молились за сосредоточенное обучение, которое будет проводиться на следующей неделе во вторник и среду. 중앙아시아연합신학교 광고 있습니까? 없습니다. 계속 기도해 주시면 됩니다. Также относительно духовной семинарии тоже молитесь постоянно за семинарию. 중앙아시아연합신학교는 9월 3일 날 개강이 되고 초신청신 한국에서 초신청신은 9월 6일 날 개강이 됩니다. 위해서 계속 기도해 주시고 다 같이 한번 기도하시고 우리 마침 기도는 김지영 목사님이 해주시기 바랍니다. 같이 한번 소리 켜고 같이 한번 기도해 주시기 바랍니다. Лекции в Центральноазиатской духовной семинарии начнутся 3 сентября, а в Корее в колледже проповедования с 6 сентября. Поэтому давайте будем сейчас все вместе молиться, включим звук, и вслух будем все вместе молиться, потом пастор Ким Джи-ён помолится в завершении. 같이 한번 기도하겠습니다. Помолимся. 살아계신 아버지 하나님, 은혜를 감사를 드립니다. 하나님께서 이 중앙아시아 전도학교 귀한 시스템을 주시고 지금까지 전도운동, 말씀운동 지속하게 해주심을 감사합니다. 아버지 하나님, 정말 흔들리지 않을, 변하지 않을 절대 제자들이 일어나는 시간이 되게 하여 주시옵소서. 아버지 하나님, 지금 모든 가지 사탄의 문화와 아버지 하나님, 그리고 정치와 경제와 아버지의 모든 현상을 타고 역사하는
사탄의 괴계를 예수 이름의 권세로 결박시켜 주시고 그리스도의 복음으로 237 5천 종족 살릴 하나님이 이루실 렘넌트 시대의 비전을 미리 보게 하여 주시옵소서. 오직 렘넌트를 위하여 24 후회 없이 올인할 수 있는 하나님의 택한 제자팀들이 일어나는 이 중앙아시아 전도학교와 중앙아시아 신학교가 되게 하여 주시옵소서. 아버지 하나님, 어른들의 기도와 헌신 속에서 우리의 후대가 자라고 있습니다. 한국의 초등신학원, 청소년신학원 개강과 아버지 하나님, 그리고 중앙아시아에 진행되는 어린이 교사 집중훈련을 아버지 성삼위 하나님께서 보좌의 캠프로 역사하여 주시옵소서. 아버지 하나님, 은혜를 감사를 드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя за Твою благодать. 우리 어른들의 기도와 헌신을 통하여서 지금 전 세계 렘넌트들이 일어나고 있습니다. Благодаря молитвам и самоотверженности старшего поколения сейчас по всему миру поднимаются ремнанты. 어릴 때부터 정확한 복음 들은 렘넌트들이 자라서 전 세계 정치, 경제, 문화 현장을 바꾸게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы в наших ремнантов с самого детства вошла точная благая весть, чтобы в будущем они смогли изменить все места действия политики, экономики, культуры. 하나님 떠나 재앙으로 고통받는 237 5천 종족의 복음의 빛을 비추게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы они светили светом благой вести в 237 странах, которые отошли от Бога и находятся в бедствиях. 하나님께서 반드시 이루실 미래의 비전을 바라보며 후회 없이 올인할 수 있는 제자 팀들이 일어나게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы поднималась команда учеников, которая будет смотреть на Божье будущее видение без сожаления. 중앙아시아 신학교와 또 이 중앙아시아 전도학교, 또 다음 주에 진행되는 집중훈련을 통하여 시공간을 초월한 300%의 캠프를 확인하게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы через сосредоточенное обучение мы могли удостовериться в кемпе престола на 300%. 살아계신 예수님 이름으로 기도합니다. Молись 아멘. во имя живого Господа Иисуса Христа. Аминь. 감사합니다. 감사합니다. Спасибо. 다음 주에는 박홍호 목사님 메시지